человеку инструмент, а клиент пользовался им почти год, и в ходе использования у него появился какой-то скрежет, звук, посторонний шум. Как правило, все авторизованные сервисные центры, да, если есть такое условие в руководстве или в гарантийном талоне, на скрежет, на посторонние шумы гарантия не распространяется. Так не только с инструментами, даже с автомобилями так. Я сам лично столкнулся с такой проблемой, что на шумы гарантию они не дают никакую. Они готовы разобрать все, посмотреть, найти и платно все это восстановить. Ну, бред какой-то. Ну, реально, если бы я принимал решение, я бы сделал это по